Так, и сейчас у нас уникальное видео. Это камин в доме современного дизайна, облицованный состаренным кирпичом текстуры крафт. Глубокие мелкие морщины на черном теле кирпича. Камин получается симметричный, то есть у нас не идет ни в какое расширение, прям четко, как ширина трубы. Вот так же вниз у нас и спускается сам камин. И вот наша топочная. Большой такой красивый экран каленого стекла. Вот наша поддувальная. И вот она, наша облицовочка, которая на герметичном черном шве. Очень красиво, очень просто, со вкусом. Но черный кирпич — это всегда дорого. GoPro, стоп видео.